Хотелось бы большое спасибо сказать сотрудникам милиции. Сегодня мы вручим удостоверение участникам боевых действий некоторым из вас, которые достойно исполняли свои служебные обязанности в зоне проведения антитеррористической операции. Майору милиции к Александру Володимировичу, начальнику управления Карного розшуку. товарищ генерал-майор Марин Милицин Сиротин для вручения прибыла. Капитану Милиции Чумакуев Евгению Анатольевичу. Ну а детям пожелать, чтобы вы то, что вы увидели, рассказали своим одноклассникам, своих городах, своим друзьям. То вам, конечно, удачи. Лучше нашей страны. Другой страны для вас нет. Для нас всех страна должна быть наша одна, единая и неиделимая. Придется, буду Я свою Украину, нас не подолати, Слава Украине. Подячности, хай Боже Мать, охраняю вас, и берегаю. Спасибо. У нас есть музей, мы делаем, мы поставим его там для всех. Спасибо большое познакомиться, чтобы они рассказали мне о своих традициях, там, как они празднуют те или иные праздники, сравнить все. Рассказать, поделиться тем, что мы пережили, чтобы они поняли, потому что по телевизору. Здесь дети, вот они какие-то артистичные, вот они очень такие свободные, они себя расслабленно ведут, они не совсем какие-то другие. Мы уже нашли общий язык, уже, уже, даже сейчас уже все легко и просто. Ну просто люди сразу отличаются. Ну, сразу мы же думали, что они там будут как-то, надо смотреть, косы или какие-то они будут странные, а на самом деле они очень даже хорошие. Когда настанет день, закончится война. Як би ми не хотіли, але у дитинстві цих людей завжди лунатимуть постріли. Вони маленькі початки нашого з вами життя, усвідомили та побачили те, що інколи не витримує дорослий. Вже не буде як раніше. Наше з вами майбутнє будують саме ці діти. Правоохоронці створили цей проект, щоб допомогти маленьким героям, відволіктись від сурової буденності, нав'язаної їм у дитинстві. Міліціонери увесь час супроводжують і оберігають нескорених війною дітей. Бо саме в наших з вами руках все виправити, направити на вірний шлях, де треба підказати, об'єднатися спільною метою, будувати незалежну державу. Схід і захід це тільки умовність, наші діти це головний доказ. Пам'ятаємо, Україна починається у нас з вами в серці.